для чего пришел Иисус? Иисус пришел, чтобы воплотить в жизнь то, о чем говорили пророки о всех народах, о язычниках, чтобы возвестить это спасение. Почему так много написано в Ветхом Завете о евреях? Потому что Бог заключил с ними завет. И они уже как образец, как пример взяты уже для всех народов, как Законы работают, чтобы люди могли через всю историю еврейства видеть, кто такой Бог. Бог через них открывался и показывался людям, кто он такой по сути. Бог через Исаию вообще открыл пришествие Христа, как Христос прославится, как его распинать будет. Он все это говорил за 700 лет. И точно так же Исаия говорит. Ибо Господь, 16 стих, с огнем и мечом своим произведет суд над всякой плотью, и много будет пораженных Господом. Ну, скажем так, произвел он это или не произвел? Конечно, потому что Господь, Он дал Израилю спасение, и мы знаем, что потом там, ну, на 70 лет, например, Израиль в Вавилоне, в рабстве был, дал пленение, 4600 человек туда переселили, Иерусалим был разрушен, все было разрушено все города, основная масса людей вся была убита, уничтожена. То есть кара Божья очень серьезная. Меч и огонь, о котором Господь говорит, прошел очень серьезно. И об этом написано еще до того, как это произошло, Исаия пишет. Он пишет тут и о нас, как бы, о язычниках, еще тогда. И что он говорит? «Ибо я знаю деяния их и мысли их. И вот приду собрать все народы, Господь говорит, и языки, и они придут и увидят славу мою. И что произошло? 70 лет в Вавилоне были, потом Бог выводит из Вавилона, и опять Израиль населился, Иерусалим населился, размножились и так далее. И приходит опять Господь Иисус. Что делают Иисуса? Распинают, убивают. Да? церковь Господь он создал действительно свою, что делают? Гонят ее, уничтожают. И что дальше происходит? Бог церковь выводит, церковь спасается. А все остальные, кто оставались там, были поражены. И опять разрушение пришло великое на израильский народ, на Иерусалим. И почти две тысячи лет не было своей земли у Израиля. И они были рассеяны по всему лицу земли. То есть серьезно Бог наказал Любит Бог, но Он наказывает тоже Бог очень серьезно, когда кто-то говорит, а Бог милующий, Он вообще делает, что хочешь живи как хочешь, Бог не наказывает. Это люди вообще ограниченные, глупые, они не понимают, что они говорят, духовно просто слепые и незрелые. И вот приду, соберу все народы и языки, и они придут и увидят славу мою, это пришествие Христа, да? и положу на них знамение. И как апостолы уже открывают в Новом Завете, да, будут говорить языками, будут беса выгонять, будут проповедовать Евангелие до края земли, будут молиться за больных, как Марк пишет. И положу на них знамение, и пошлю из спасенных от них, это уже из других народов, то, что появление церкви. Фарсис к Пулу и Луду, к натягивающим лук, к Тубалу и Явану на дальние острова, которые не слышали обо мне и не видели славы моей. И они возвестят народам славу мою, и представят всех братьев ваших от всех народов в дар Господу на конях и колесницах, и на носилках, и на мулах, и на быстрых верблюдах, на святую гору мою, в Иерусалим, говорит Господь, подобно тому, как сыны Израилевы приносят дар в дом Господа в чистом сосуде. Из них буду брать также в священники и левиты, говорит Господь. Ибо как новое небо и новая земля, которые я сотворю, всегда будут пред лицом моим, говорит Господь. Так будет и семя ваше, и имя ваше. Аминь. Аминь. Из этого видно, так вообще, что Бог? Он думает только о группе людей или он думает о всех, а просто даже если он фокусируется на группе людей для того, чтобы больше открыться через них, показать на их примере, чтобы весь народ имел доступ и понимание действительно, и пришел свет и просвещение во все народы. И произошло это или не произошло? Конечно, что, например, пишет Амос, точно так же он описывает эту всю ситуацию за 600 лет, да? От умрут все грешники из народа моего, которые говорят, не постигнет нас и не придет к нам это бедствие. Произошло это? Произошло это не один раз с Израилем. Особенно произошло после прихода Иисуса Христа, когда не приняли Господа, неба и земли, который пришел, правильно? Его проигнорили. Это очень серьезно. И что дальше в это время, он говорит, от меча умрут все грешники из народа моего, которые говорят, не постигнет нас и не придет к нам это бедствие. Это произошло, потому что церковь тогда была выведена с Иерусалима, а весь народ, он погиб, который там остался, который не пошел за Господом. В тот день я восстановлю скинию Давидову падшую. О чем идет речь? О церкви, которую уже создал Господь, да, Иисус. Кения Давидова. Это там, где на музыкальных орудиях славили и прославляли Христа. Давид сделал 24 часа в сутки. И теперь многие говорят: а что в церкви у вас музыка? Это Давид еще за тысячу лет до Христа, пророки за 600, за 700 лет еще, они говорят, что Бог говорит: я вас создам. Скинию Давидову, это Богу нравится, чтобы играли на инструментах, как это было в Скинии Давидовой. И Бог создал, сотворил церковь, чтобы славили действительно и прославляли Бога. И чтобы дом Божий, он был домом для всех народов. Аминь. А не просто для одного народа. Нет, для всех народов. Вот наступят дни, говорит Господь, когда пахарь застанет еще жнеца. А топчащий виноград, Сетеля. И горы источать будут виноградный сок, и все холмы потекут. И возвращу из плена народ мой Израиль. И застроят города, населят и уже не потеряют свою землю. Вот мы живем в это время. То есть мы видим, что история уже прошла, и мы уже дожили до того, что Израиль даже восстановлен. Но точно так же мы уже увидели скинию Давидов, которые 2000 лет уже существует да, Церковь Иисуса Христа. Мы увидели разрушение Иерусалима, о котором говорится. Потому что за что гнали церковь? Потому что Иисус говорил, что город будет разрушен, да, Иерусалим. И первая церковь апостольская говорила, за что Стефана убили. Он говорил, что Иерусалим будет разрушен и так далее. как? Где? И поэтому пытались убивать. А был разрушен. Случилось это? Случилось? потому что это Слово Божье было, потому что э, евреи они не хотели учиться, они все равно не держались просто своих каких-то традиций и так далее, то есть не Слово Божье. И все эти ритуалы, они Богу не нужны. И что он говорит? Чтобы они, что, чем церковь должна заниматься? Овладели всеми народами, между которыми возвестится имя мое, говорит Господь, творящий все сие. Чем церковь должна заниматься? То есть она должна проповедовать и возвещать имя Божье до края земли. И нам надо серьезно подумать и задуматься, о а чем мы занимаемся, когда кто-то говорит, а я это буду, а я это не буду. Может, не церковь вообще, ты не путай церковь и Вавилон. Есть церковь, которая исполняет Слово Божье. А есть Вавилон, который он э, просто называется церковью или какой-то религией. На самом деле творит свою волю просто, поклоняется этому миру и так далее. И точно так же, что Захария нам говорит: вот мы идем по Пророкам и говорим, есть ли дело Богу до язычников и для чего пришел Иисус? И буду пасти Овец обреченных на заклание, овец поистине бедных. И возьму себе два жезла и назову один благоволением, другой узами. И им буду пасти овец. Два жезла, как два завета, вечный и новый. И истреблю трех из пастырей в один месяц. И отвратится душа моя от них, как и их душа отвратилась от меня. Тогда скажу, не буду пасти вас. Умирающая пусть умирает, и гибнущая пусть гибнет, а остающиеся пусть едят плоть одна другой. Да, так оно и было в истории. Всегда, когда приходят войны, проблемы, то люди едят друг друга, и родных, и близких, и детей, и так далее. Это страшно, но это факт. Почему же это происходит? И возьму жезл мой, благоволение, и переломлю его чтобы уничтожить завет, который заключил я со всеми народами. Обратите внимание. И он уничтожен будет в тот день, и тогда узнают бедные из овец, ожидающие меня, что это Слово Господа. Почему Он это сделает? Восьмой стих написан, да? И отвратится душа моя от них как их душа отвращается от меня». То есть почему Бог переломил жезл этот, почему Бог разрывает этот завет? Потому что люди, они его нарушают, отвращают свою душу от Господа. И точно так же дальше пишется, что и завет Уды, чтобы расторгнуть братство между Иудой и Израилем. То есть и тот, и тот он преломит, то есть переломает, да? Было это, происходит это, видимое через историю, конечно, мы это видим. Но э, почему же это происходит? Отвратили душу. И дальше э, здесь написано, кажется, таких вещах. И Бог всегда пишет, раз, и потом и раз, что-то он вставляет еще пророчество. И какое он вставляет пророчество? И скажу им, если угодно вам, то дайте мне плату мою. Если же нет, не давайте. И они отвесят в уплату мне 30 серебряников. Это то, что было, когда Иуда предал Иисуса Христа за 30 серебряников. И сказал мне Господь, брось их в церковное хранилище. То, что и произошло. Потом Иуда пришел и бросил их. Высокая цена, в какую они оценили меня – и взял я 30 серебряников и бросил их в дом Господень для горшечника. Так и произошло, когда Иуда предал Иисуса за 30 серебряников, потом бросил, и потом в дом горшечника отдали действительно эти 30 серебряников. И нам становится ясно, отвратится их душа от меня. Чем занимался Иуда? то есть кажется, это пророчество уже о другом идет, но в то же время Бог показывает на Иуде, почему же Иисус, он поломает да, этот жезл благоволения, потому что душа отвратится от Господа. И точно так же, почему он поломал этот завет, да, жезл, почему? Ветхий завет, потому что душа евреев, она отвратилась от Господа, они поклонялись идолам и так далее, чем угодно занимались. И точно так же это касается действительно нового завета. И нам надо очень внимательно следить, к чему прилеплена наша душа, к Иуде, к Серебряникам, к Мамоне. Как Иуда, он воровал в церкви, и многие, если мы не даем Богу, мы воруем тогда. Малахия тоже пророк об этом пишет, что это воровство у Бога. И Бог говорит, за это мы проклятие прокляты. Но Бог, Он хочет благословить нас. И сегодня многие, они точно так же, они попали в эту ситуацию. Поэтому Господь говорит, раз вы отвратили душу, и я отвращу. И преломил, то есть разломал да, этот жезл, этот завет который был, поэтому это страшно, глядя на историю израильского народа, тоже то, то что произошло. Поэтому мы должны быть очень-очень внимательны к этому ко всему. Аминь. Да благословит вас Господь, чтобы иметь уразумение и понимание и не пропустить всего блага и не продать Господа. Да. Высокая цена, в какую оценили. Да, меня. да. Поэтому на это можно да только сказать: ты за сколько продал Господа? ты не захотел, ты может пожертвовать для Бога, для Царства Божьего собрать, да? Или что, то там десятину не захотел дать. За сколько вообще цена, за сколько ты продал вообще Господа? То есть ты веришь в вечность вообще, в распространение Евангелия для чего? Поэтому Иисус в Новом Завете, когда фарисеи были, он говорит, если праведность наша не превзойдет праведности книжников фарисеев, то мы вообще не можем спастись. Ну даже фарисеи не десятину давали. Если мы не даем жертву и десятину, как фарисеи, как мы можем превзойти фарисеев? Поэтому Иисус сказал, что есть Бог и есть другой Бог Мамона. Не путайте. Поэтому для того, чтобы поклоняться истинному Богу, надо, значит, другого Бога, идола, к ногам Бога положить. Поэтому мы знаем, что в деяниях первоапостольская церковь приходила, да, и вообще деньги, там, все драгоценности она бросала к ногам апостолов. Она показывала, что это не наш Бог, показывала, кто наш Бог. Аминь. И результат, какой достигла и сделала первоапостольская церковь. Поэтому Бог помнит о язычниках, Он помнит о церкви, о нас, Он говорит, даже тогда, когда говорил, поражу всех все грешники да, помрут, и хоть они евреи, не евреи, мы знаем то, что произошло в 70-м году. Но скиния Давидова, она спаслась, Первая церковь апостольская, она спаслась во и со... распространила, да. пошла во все народы, чтобы принести все эти души, народы во славу Господа. Аминь. В дар Богу. Аминь. Да. В дар Богу да. Поэтому не пропусти этого. Иисус пришел, чтобы мы имели жизнь и имели с избытком. Поэтому да благословит вас Господь, чтобы в это Рождество, в этот Новый год пришло действительно к вам осознание, понимание и полнота Божья, которую Он приготовил, чтобы вы действительно могли погрузиться в волю Божью. Для этого и родился Иисус, для этого Он и пришел, чтобы воля Божья Милость Божья, благодать Божья, она свершилась в вашей жизни. Да благословит вас Господь, любимый.